Почему так долго нес нам напитки, Белял? Я не могу нести напитки молодым, пока не отнесу их старейшинам Курайшитов. Да как ты смог проиграть рабу Джубайра Ибн Мутим? Вахши? Он сильнее меня, мой господин. Если бы все происходило из одного желания, то все было бы на этом свете иначе. Ты прав. В таком случае ты сидел бы вместе с предводителями нашего племени, обсуждая дела Мухаммеда, и ты был бы влиятельным. Ты правда желаешь этого, Белял? Если бы люди читали мысли друг друга, они бы приветствовали друг друга только мечами. Что мне позволено, кроме того, чтобы доить овец, пасти верблюдов, разносить напитки и стоять там, где прикажут? Для человеческой натуры не свойственно владение всеми навыками. Иначе люди не нуждались бы друг в друге. Нам важнее всего, чтобы он был силен. Умный раб для нас более опасен, чем сильный раб.